Одно, одна из основных причин, почему в Украине получается, потому что вам, вегетарианцы, якобы говорят, сало плохо, welfare стоит хорошо. У нас такие хорошие законы. Я услышал от людей, которые консультируют Порошенко, что в Украине великолепный, хорошо написанный, расписанный налоговый кодекс и таможенный кодекс. А когда вот, говоришь такую вещь для конкретных бизнесменов, они... Ну, Корректно не плюют тебе в лицо, говорят, но ну, ты попробуй, поработай с этим кодексом, тогда ты можешь говорить, как он идеален. На самом деле, когда выходили на Майдан, на еще тот Майдан 2004-2005 годов, они что, они же не заходили за, я за то, чтобы Яценюк заработал свой первый миллиард долларов. или Я за то, чтобы капитализация бизнеса Порошенко стала 5 миллиардов долларов. Лозунгов таких не было же, правильно? И не было там за Пинчука, за Фирдаша, за э, других ваших коллег. Такого же не было. Люди за свободу, за достоинство, за независимость, за европейские ценности. В списке европейских ценностей э, особой полномочий администрации президента или нафтогаза э, не было. Да? Поэтому э, проблема в том, что матрица, предлагаемая вам со стороны доноров и международного э, сообщества, была примерно одинакова. Она, заключ... она была на теории Welfare State, теории переходной интервенционизма, которая разработана была еще в середине 20 века. Она была для бедных догоняющих стран Африки, Латинской Америки и Азии, и там она провалилась. Почему эти люди за 70 лет не внесли коррективы в то, как они собираются помогать людям? Нам, Беларуси, Бедная, э, Украине, Молдовы, Грузии, Азербайджану и так далее, и так далее. То есть, это большой-большой вопрос. Вы, знаете, вот э, сита интеллектуальной элиты Украины, туниса, Молдовы, оно такое. Приезжает, будет у вас замечательный там, экономист, такой пассионарный патриот Украины. Сидит он с одной стороны стола, с другой стороны стола сидят представители МВФ, Всемирного банка, ООН, и за каждым из них стоит чек в 100 миллионов долларов. И сидят ваши политики, полисимейкеры. И вы говорите правильные вещи. Кому поверят полисимейкеры? К сожалению, здесь нет системы объективной оценки того матрицы реформ, которая, собственно, нам очень сильно нужна. Если вы хотите сделать какой-нибудь ремонт такой, а сначала нужно снять все старое, для того, чтобы новое было солидно, крепко и надежно. Но вы не кладете асфальт поверх ям, даже а не кладу. сделав... Ну нет, говорю, но если вы хотите как хозяин, все дома... МВФ, Всемирный банк, ООН, ОСР, это не организации, которые проповедуют э, реформы свободного рынка. Это международная бюрократия, которая действует по своим правилам. И когда нам наши оппоненты говорят, вот, приехали ваши либералы с МВФ, это как сказать, приехал Фирташ э, и начал говорить о поддержке малого и среднего бизнеса в условиях свободного рынка. Вот, это то же самое. Вместо а. того, чтобы вот, гражданское общество стало каким-то толкачом, каким-то катализатором изменений. Оно в своей парадигме вот, работает, оно получает свои ресурсы. Вот. И, как правило, идеи-то добровольные. Да? Но кто против кедрного равенства? Да? Кто там за незеленую экономику? Кто будет за экономику или страну, закатанную в асфальт выступать? Правильно? Но никто не будет выступать. Вот. Приходит человек, на основании того, что он Гарвард закончил, он там закончил там, какую-нибудь академию там, London School of Economics, или потому что у него хорошие отношения с администрацией президента или с э, премьер-министром. Он говорит, я знаю, что будет с Украиной через 20 лет. Дайте мне 10 миллиардов долларов. А на свои деньги слабо, а на инвестиционные деньги слабо. Почему-то, понимаете, эти люди все хотят сделать хорошее для Украины только за чужой счет. И когда вот такие люди говорят, и потом он формулу может придумать, бизнес-планами прикрываться. Но когда придет сюжет, вот, а сюжетов таких много было с всяких стран мира, и говорят, вот стоит там завод, который никому не нужен. Да? Продукция его устарела, технологии устарели, люди разбежались, закопанного завода там миллиард долларов. Кто будет компенсировать налогоплательщика миллиард долларов? Какой ответ? Будущий налогоплательщик. Кто будет налогоплательщиком компенсировать провал, который случился с государственной пенсионной пирамидой? Кто? Будущий налогоплательщик. Поэтому есть много, очень много стимулов для молодежи съезжать с Украины для того, чтобы не платить за ошибки прошлых архитекторов вашего же процветания и продвижения. Причем это не только с Беларусь, с Украины. Беларусь, точно так же, как Казахстан, точно так же, как многие другие страны, где доминирует та же модель. Просто она у вас такая графическая, что ли. То есть она уже доведена до такого-то вот состояния подопытного кролика, который просто нужно изучать, как не должно работать государство. Три плоских налога, три не 33, не 333, а всего лишь три. И это будет таким благом, что потом за 5 лет Украина гарантированно будет развиваться, например, 10% ВВП без помощи МВФ. Более 90% ресурсов частной собственности, без эмбарго на землю, без там мы не готовы к приватизации, потому что цены сейчас плохие. Они через 5 лет будут лучше, что ли? А сколько вы это время по дороге потеряете? не надо украинским органам сертификации требовать сертификатов на товары, произведенные там в Европейском Союзе, в Японии или США. Зачем? Конкуренция пусть человек выбирает. Я прихожу, товар без сертификата, замечательно, на свой страх и риск я могу это сделать. Но у нас опять-таки управление риском относится к совершенно другим компетенциям.